Входная дверь. Звонок. Смотрю в глазок. Кому еще не спится среди ночи? Это совесть топчет мой порог, на мой покой душевный зубы точит. Нет, я не дура двери ей открывать. Вид сделаю, что никого нет дома. Пробормотав, пока иду в кровать. Пойди, зайди к кому-нибудь другому. Без сна смотреть устану в потолок. В ушах звенит, как злая эпиграмма. Ее назойливый, как муха, голосок. Нет совести у совести ни грамма. Бесцеремонно. Видимо, впустить ее придется. И даже из заначки достать пузырь. И все же обсудить заметные не всем души болячки. Глотну вина и даже расхрабрюсь. Ведь я же не насильник, не убийца. А так, по мелочи, чего тогда боюсь? Напьемся, посидим, договоримся. Себя внесет в квартиру, словно гроб. Повеселей, нельзя на мозг мне капать. Блин, плохо дверь закрыла в гардероб. И ключ от Мерса не успела спрятать. Присядет скромно, молча посидит, покажется забитой мне сначала. Потом как встанет, как заговорит, чтоб лучше бы уж сидела и молчала. Припомнит мне махровый эгоизм, лень беспросветную, тщеславие и скупость, и равнодушие, практически цинизм, манипуляции, гордыню, ложь и грубость. Нет, ничего мне совесть не простит. Суд бы признал, что я не виновата. Во всех грехах подробно обвинит без права на защиту адвоката. «Чего облюбовала мой порог?» — спрошу, не выдержав. «Я что, одна такая?» Сморкнется совесть в носовой платок. «Нет, не одна. Но мало кто пускает.